Вопрос э, безопасности, я так понимаю, связан не столько э, с курением. Значит, э, вся подготовка к Евро-2012, она регламентирована так называемыми маркетинговыми рекомендациями УЕФА. Это толстая книга, примерно 400 страниц, подписанная с одной стороны УЕФА, с другой стороны подписана э, Донецким городским головой, это обязательство принимающего города. Вопросы безопасности начинаются от ЖД вокзала, аэропорта, Дальше маршруты движения, так называемые протокольные маршруты движения болельщиков. Опять же, это новый транспорт, который будет закуплен для этих целей. Дальше территория, связанная фан-зона, зона гостеприимства. УЕФА расположена здесь возле Донбасс-арены, фан-зона возле бывшего стадиона «Шахтер» или возле стадиона «Шахтер». Вопросы безопасности в местах проживания, в отелях, и э, до отлета. До отлета. Э, вплоть до того, что рассматривается вопрос о строительстве так называемых буферных зон, чтобы болельщики одной команды не пересекались в аэропорту. Ну, мало ли там как по результатам игры сложится. Поэтому э, это целый комплекс мер. Фан-посольства, которое... Должны оказывать консультации фанатам, фанатам в хорошем смысле слова, это не просто привыкли слова фанат употреблять, как чуть ли не синоним футбольных хулиган. Болельщикам, просто сокращенно звучит лучше, фан-посольства стран. Поэтому вопросы безопасности отрабатываются, отрабатываются планомерно, кропотливо. Наверное, многие из вас вчера были здесь на учениях, которые проходили на Донбасс-арене, и все городские службы сработали достаточно скоординированно. Вы слышали, там оценка была поставлена четверком по пятибальной шкале экспертами УЕФА. Поэтому вопросы безопасности, вопросам безопасности гостеприимства уделяется очень много внимания. И... Курение конкретно. Рене? Ну, давайте так, не если бы, а то, что уже есть. Первый матч на Донбасс-арене Шахтера-Болонь все его помнят, было все очень красиво после матча с руководством Донбасса, арены футбольного клуба, с представителями правоохранительных органов, прошлись вокруг территории. Мы все видели, что здесь творилось. И об этом журналисты справедливо подчеркнули. Бутылки, окурки, все что угодно. После этого были сделаны определенные выводы организационные, там, начиная от увеличения количества урного уборщиков и заканчивая решением о запрете продажи алкоголя у потребителей. После двух матчей следующих все стало на свои места. Мы сейчас видим, 50 тысяч человек разъезжается через 40 минут и территория чистая. Первый международный матч, когда играла... По-моему, Украина с Грецией играла. Когда съехались болельщики, когда съехались болельщики из других регионов, не упрек им. Хорошие э, люди, которые ценят, любят футбол. Э, пришлось э, стоять в том же белом лебеде, в буме, возле различных ларьков, и объяснять всем, что уважаемые э, коллеги, болельщики, мы рады вас видеть здесь, в Донецке, но здесь у нас такие правила. И, в общем-то, чуть дольше пришлось объяснять, чем обычно, но без эксцессов обошлось. Поэтому сейчас мы инициируем, сейчас Донбасс Арена говорит, что курить не модно, что вот такой локомотив, который либо вытащит Донбасс Арена с этой ситуации, либо я думаю, что вытащим. Все остальные службы подстроятся, и плюс приедут же европейцы, где курить действительно не модно. Так что я думаю, особых вопросов не будет.